Вот у них кормежка сейчас. То есть у них тут навалом всего. Там мелко-мелко все порублено. Здравствуйте. Да, вот мне только тебя не хватало. И что тебе мой сапог не нравится, я не поняла. Ну что это такое? То белки на меня прыгают в парке. Теперь вот эта вот штучка влюбилась в кулек. Ходит следом за мной. С танцами, с бубнами. Да, вон иди, видишь, еду тебе принесли. Иди ешь свою еду, мою не хочешь.